Здравствуйте, друзья! Здравствуйте, друзья! Мы продолжаем наши посиделки у камина. Чуть-чуть у нас за время записи предыдущего видео дрова прогорели, и мы подвинулись поближе. Стало комфортнее, да. Да, подвинулись поближе к камину, и вот уже начинаем отсюда рассказывать вам о пионах. Мы сегодня предлагаем побеседовать о пионах с таким желтым помпончиком. У нас много таких сортов, и вообще их очень много существует, да? Ну, их так много, но не так сильно много, как других все-таки. Конечно, вот, если конечно, взять, да. мы Конечно, их начали если выискивать, сравнивать там с махровыми розовыми, да, то их прям кот наплакал. Да, или с белыми, там, то этих намного меньше. Вот, ну, они довольно-таки эксклюзивные, довольно-таки необычные, красивые. Вот этот необычный желтый верх и белые, в основном у них белые. Или розовые, да? Или розовые. Вот. Это очень такая интереснейшая штука. Давайте, Анна Борисовна, обсудим какие-то сорта, которые вот сейчас первые в голову приходят. Вот когда говорят пион с желтым помпоном, вы сразу думаете о сорте? Ну, мой самый любимый это 818-й, это Honeygold. Honeygold, да. Вот красавчик, необыкновенный. У него на кусте разнообразные цветки. Начинает открываться, бывают чисто белые цветки с таким желтым ободком, бывает розоватые с желтым ободком, потом превращается, бывает одни махровые прям откроются, да, желтые просматриваются там лепестки, а бывает просто верхушка белая, как фонтан, а середина желтая. Да, то есть вариаций много, да? Очень зрелищный сорт. Расположение. Если уже на второе место поставить, потому что сразу в голову приходит, это Touch of Class. Да, я очень люблю Touch of Class. Мне да. очень нравится такое сочетание какого-то вот она как будто акварельный Touch of Class. У него такой аккуратного желтого цвета помпон. Светло-светло-желтый. Светло, да, и нежный такой. блюдечко тоже такое нежно-нежно-розовое. Такой цветок сам по себе нежный. У нас в этом году мы снимали цветение Touch of Class, массово куртинка цвела. Конечно, это прям карнавал на участке. Да, чудесный цветок. И что мне еще нравится, Touch of Class, как родитель. Он свои вот эти качества передает, у него самое разнообразное наследство, от белого до розового. И вот эти вот есть с желтой серединкой. У меня несколько сеянцев таких есть, которые стоят на тестировании с такой красивой желтой серединкой. И вот он, считаю, нам дал такой красивый, отличный сорт, который чем-то похож на Saint Moriarty известный. И, этот у нас потемнее, прям намного, несколько тонов потемнее, и среди него появляются такие красные. А название еще не получил? Красные лепестки. Я назвала его розовая сковорода. Сначала назвалась живая вода, потому что он такой шустрый, прямо сразу начал нарастать, на третий год зацвел. А потом что-то, думаю, для того, чтобы человек понял, что это розовая сковорода. Он плоский и такой огромный. И в нем наложено, можно сказать, розовый поднос, но сковорода вроде как уже привыкла. И интересно, да, интересно. И запоминается лучше. Розовая сковорода. Да, и он так дал очень много хороших. Особенно в этом году он таки дал огромные цветки, вот такие вот розовые. Это белые, которые с желтой серединкой, те поменьше размером. А вот эти розовые, вот такие цветки. У него там и кавалергард, и там много у него потомства, которые, оно сказать, не на десяточку, а где-то на 7. Если по 10-бальной шкале. Анна Борисовна, помню один раз, мы с вами шли по полю, и это одно из первых цветений сорта Каролина Мун. А Борисовна тогда на него... Я как вздохнула, выдохнуть не могла. А он так еще так солнце как-то вот было уже не в зените, как-то вот на спад пошло, и такие солнечные лучи ласково игрались в этом его желтом помпончике. Они так светили, как раз вот какой-то такой момент был, что свет падал как раз вот на верхнюю часть, на вот этот желтый помпон. Аккуратненькие лепесточки у него так сложены, как у птички, знаешь, вот ни один не шелохнется в сторону. Уже, конечно, когда на исходе цветок, у него появляется серединка там вот.
А что я его не опыляла, вот скажи? Кто о чем, да? Кто о чем, да. И вот те фотографии, которые Анна Борисовна тогда сделала, они у нас до сих пор на сайте стоят, потому что вот прям сочетание цветка, освещения, вот этого теплого, такого не обжигающего, а такого теплого, ближе к вечернему уже, было чудесная фотография. Такой момент поймать — это редкость, вот, чтобы такое Каролина Мун фото вообще сделать. чудесный сорт Аутена. Хотя вот у меня Аутен ассоциируется с красными пионами, но нет. Ну вот. да, я тоже да, что вот у него как-то его красная серия, она всемирно известная, да, а вот Каролина Мун тоже... И она зарегистрирована давно-давно, 41 год, 41 это год регистрации красавицы Каролины Мун. Ну, я так считаю, что вот по тем цветкам, которые у нас есть, по качеству сложения лепестков, вот это помпончика, он отличается, потому что он более компактный такой как-то. И у него горкой. Если вот, например, то, что в класс у него шаровидная макушечка, понимаешь, а у этого как-то вот так вот пирамидкой, конусом получается. Не пирамидкой, а конусом. Очень интересный. И цветоносы крепкие, пока у него, как бы сказать, надо взять, не забыть за опыление. Да, у него серединка есть. Еще у нас есть похожий, ну не похожий, а в таком же цветовом исполнении Golden Dawn, да, артикул 714. Да, мы его когда купили, приобрели, это давно было, в самом начале. Потому что он старючий, он 23-го года регистрации, то есть ему в следующем году этому сорту 100 лет. Я с замиранием сердца ждала, когда он зацветет, потому что тогда вообще разговоров еще не было ни за Борзеллу, ни за какие-то другие сорта, только самое начало. И вот этот Golden Dawn, он меня просто поразил, потому что белое с желтым, такая красота, вот этот помпончик. Сейчас, конечно, так как Каролина Мун, она его затмила там, или то, что в класс, хотя то, что в класс в другом исполнении. В другом цветовом решении. В другом цветовом решении. Ну, Golden Dawn это как бы корифей, начало такое. Ну, мы его пока держим в коллекциях. Почему? Ну, достойный он, все-таки достойный. В коллекции, когда мы в коллекции его долго держим, то... Ну, он и такой беспроблемный, да, он там растет себе малыш, такой цветет. Растет, цветет, да, и как бы нет в нем минусов, чтобы его вывести. А вот мы поговорили, да, что Каролина Мун составила ему конкуренцию. А Тоучев класс, кто ему вот у нас составляет конкуренцию в таком цветовом решении? Вот можно сказать, что Chase Country его конкурент? Или нет они? Chase Country, можно сказать, что она рядом с ним стоит. Вот, почему? Потому что цветок немножко в другом. У Toachев класс такая большая, этот самый помпон такой, да? Помпон такой большой, а у Toachев класс немножко, Chase Country немножко пониже вот этот помпончик, но зато поярче. Да, у него желтый, что розовое основание ярче. Да, и основные лепестки тоже намного ярче и как-то крупнее. Они как-то в другом. Вот если его сравнивать, то можно было его сравнить со старым сортом кинсуи. И сейчас из-за того, что мы завели сорт Chase Country, у меня такое есть желание вывести кинсуи. Ну, сорт хороший, но он немножко пониже. То есть, ну, куст... Лишь бы что выводить. Вот лишь бы что выводить. Но у него куст, вот у Chase Country он куст высокий, цветоносы высокие. А кинсуя немножко так вот вальяжненько, не сильно высокий, среднего роста, даже ниже среднего. И немножко так вот как бы кустик. Ну, короче, и цветок поменьше. Только из-за этого. Цветок похож, немножко поменьше, ну, рост поменьше, то все. Ну. А Pink Lemonade стоит с ними вот в этом рядочке? Pink Lemonade, ну, он такой сорт неплохой, но... Но мне кажется, он еще бледнее, чем Toachев класс, да? Да, он побледнее, и у него вот это же вот у Toachев класс аккуратный, а у него вот это вот сверху как бы такой хохолок. Я бы его не сравнивала с ними, я бы его сравнила вот с этими 16, как у нас там 0,5, 16. Паре фру-фру, да? Паре фру-фру, да, они вот там... Вот чубаты. Эти, чубаты, это да. У нас Анна Борисовна с Юрием Борисовичем называют их чубаты. Чубаты, да. Вот чубаты тоже. Видишь, какой пион, такой пластичный материал, которых... Столько разных форм цветков, оттенков, цветов. И если мы с тобой начнем, то вот эти вот, как мы говорили, вот эти желтенькие, да, они с помпончиком, как анемоновидно-махровые, я их называю, потому что они вроде ушли от анемоновидного, но еще не стали махровыми. Но не стали еще махровыми, да. Ну, в моем понимании, стали классически махровыми. Топ-брас. Топ-брас.
это ранняя селекция Клема 86 года. И этот пион среднего срока цветения завораживает нас, во-первых, богатой текстурой. Вот он такой богатый на цветение. Цветы очень большие, кучерявые, как ягнята. Лежат на зеленой травке, такие вот много-много разных ягнят с кучерявой идеальной шерсткой лежат на зеленой травке. А во-вторых, посмотрите на разнообразие цветов, да? Начнем с формы. Вот есть вот такие, когда юбочка, желтые беталодии и белый хохолок. Рядом с ним уже такой, но розового цвета. А еще чуть-чуть по соседству с ними уже огромный просто шар из кучерявых лепестков. Потому что вот резкий. Сейчас у нас... это... Подписывайтесь на YouTube-канал, скоро будет видео по курчавым лепесткам. Олимпиада 80. Сразу в голове десяток, да? Олимпиада 80, и сейчас затмила Олимпиаду 80 наш сеянец Светанка. Да. Видела Светанку? Да. Это просто волшебный сорт вот с этими курчавыми лепесточками. Да. И такой вот прям видно по нему, что потрудились, что над созданием его... И цветок огромный, потом вот эта перетяжечка кремовая такая. И он быстро заходит в этот шустрый, насчет роста шустрый. Если Олимпиада 80, он там пока разгонится, пока соберется, да, пока запряжет, потом уже едет. А этот сразу прыгает на коня и помчался. Бориса, ну все не рассказывайте, потому что анонсировали уже следующее видео с курчавыми лепестками. Ага. Вернемся потом к красавице Сметанке. А то мы ушли далеко. Белый с желтой серединкой, 15-10 Our Easy. Это ж просто фантастическая. Фантастический цветок, которому вообще нету. У нас вот был такой перед ним 412, да? Да. 412, как же он назывался? Dream Time. Нет. Dream. Сейчас все скажу. Специально с головы выскакивает, ладно. Много названий. Ну, я что скажу, что... Dream Mist. Dream Mist, да, и вот Оверязу. Но Оверязу у нас огромная такая желтая яичница с таким большим желтым желточком огромным. Но он не совсем желтый, а как немножко кремово-желтый, желтовато-кремовый. Ну вот такой. Ну цветок обалденный, да, листья красивые, не сильно высокий, улеплен потом цветами. Угу. Это просто, мы никак не можем его быстро размножить, потому что спрос очень велик. Да. Вот у нас... Dream Mist на него похож, но немножко у него размеры там по этот. Да. И его как Our Easy начинаешь выставлять, выставляешь 5 деленок, обязательно наделишь 8. Поэтому, к сожалению, мы его не так часто выставляем, потому что он у нас вынужден как минимум год отдыхать, да? Так куда год? Надо его года 3-4 держать. Да, это надо, но вот он у нас как минимум. Я смотрела, его осталось там 8 штук. Да. Нельзя его обескравливать. Короче, мы будем его, дорогие друзья, мы его размножим и все-таки. Да. Но Dream Mist это очень сорт такой, который до того, как вы увидели Our Easy, да, вы были в восторге от этого. От Dream Mist. Да, Dream Mist. То есть, потом, когда уже лучше увидишь, я мечтаю о таком, как Оверязу, я мечтаю о таком сеянце. Белом? Белый, чтобы такой желтый. Вот это. У меня есть, ты знаешь, немножко высоковатый, и у них немножко это цветонос ходит. Вот. А Оверязу, он пониже, у него цветонос хорошо держится. Да. А у этого немножко это... Вообще он хорошо держится. Да. Мы вот с Борисом, когда видео записывали, ходили, придешь, он цветет. Пойдешь, пройдешься, все поле снимешь, мимо проходишь, он там все еще цветет. Он дает семена, но что-то пока у меня от него не было достойных деток. А вы к нему носите семена такого же типа? Да, примерно такого же. Бывает и разное, потому что ты не знаешь, что выстрелит. То ли он, вот и как у нас есть был такой старый сорт, который я вывела, 145-й, Афродита Кис. Я его вывела, потому что он меня не сильно впечатлил. Он был похож на Dream Mist, только послабее. А Dream Mist намного лучше, и я его из этого убрала.
Ну, ты знаешь, он дал семена, и в этом году от него, я уже жалею, что я его извела, от него... А все, он ушел, да? Да, от него фианит мистик пошел, от него пошла там вот эта вот, по-моему, клубничная блондинка, и, короче, у него диапазон вот этих цветков, которые были, я удивлялась. Я смотрю, 145-й. И там красные, и вот эти фианит мистик с такими полосочками, как Канди Страйп, вот, и белые с желтой серединкой, еще там только нету. А у меня было, сеянцев было, наверное, штук 30. Из этих 30 я скорчевала мало, остальные оставила, но теперь, думаю, в этом году опять перекорчую их. Надо их опылить этим с оверязу, и я думаю, что улучшить вот эту вот кровь оверязу и туда их понести. Но единственное, что они на поле растут, они тут растут, а оверязу на поле. Вот, видите, кого-то, Анна Борисовна у нас каждый год дает нам на выкопку такой список, говорит, Оля, это надо Во двор. ликвидировать. Ликвидировать? Да, ликвидировать. Есть ликвидировать, есть во двор. Да, и видите, ликвидировали Афродиту Кис, да, Ну, как бы да. вернуть теперь? Ну, земли, видишь, не так много. Это вечная беда всех вечная беда. садоводов, И приходится, всех цветоводов. сжав зубы, Да. приходится избавляться. Ты вот думаешь, вот все, вот в этом году я посадил как хочу, потом зимой что-то сидишь, думаешь, нет. И весной опять все пересаживаешь по другим местам. Это, Ну, не весной, а ну, в следующем году. Да, В следующем году. А то подумаешь, что мы весной пересаживаем. Не-не-не, это сейчас не про пионы, а в общем про жизнь цветовода. То есть это Да, касается вечное движение. каждого цветовода, каждого садовода, что он только зимой ничего не пересаживает, а все остальное время... Зимой голова болит. Да, куда-то что-то таскает. Кого с кем опылять, вот летом некогда подумать. Сейчас, видишь, Каролину Моум, потом вот эту Каролину Моум, можно с этим 15-10 опылить, это будет хорошо. Дорогие друзья, тоже не ленитесь, опыляйте, и у вас будет успех. У нас родственница, она впечатлилась, когда у нас появилась девочка моя, и она впечатлилась, опылила свои пионы. My Petted Cherry, да, у нее Да, был? My Petted Cherry она опылила, он легко дает семена. И такой цветок, ну, он хороший такой, но я не думала, что он даст такое потомство. Потомство он дал такое, что просто обалденное. Вот У нас на сайте он появился вчера. Под номером 3044. 3044, да. Да, ну уже мы его там пару штук выставили, уже он ушел. А назвала она его в честь своего внучика Георгия. Да, Георгия. Вот. Но и очень видите, красивый. Видите, человек неопытный, опылил, посадил, правда, она с ними проработала несколько лет. Да, да. Вот она уже, ее кусту уже лет 8. Да. Лет 8. Да. Не И лет 8, а ровно 8. 8. И вот он в этом году наконец-то выдал такой красивый куст, вот такие цветки. Через 8 лет. Она говорит, неописуемое достоинство этого пиона, очень устойчивый цветонос. Прям... И огромные цветки, такие аккуратно сложенные. Вот, красивый цвет, правда, такой вот, как привыкли, розовый, Ну, потому что сейчас уже, да, все ушли в эту оранжево-персиково-медную серию. Ну, понимаешь, это будет как пройдет увлечение. Да, а розовая классика махровых крупных пионов, она неизменна. И, кстати, друзья, я вот предлагаю и об этом поговорить в следующем видеоролике о крупных розовых махровых пионах, таких вот прям на очень устойчивом цветоносе. Это знаешь, как была песня «Разговоры стихнут скоро, а любовь останется». Так вот и увлечение вот новыми цветами, они же, как бы сказать, ты ж не будешь носить платье все время одного цвета. И розовый цвет, он женский цвет, он никогда не выйдет. Конечно, и классика такая-то. И мы можем с тобой поговорить о классике, да, которая классика, она никуда не денется. Вот. И у нас почему классика потихоньку у нас выкристаллизовывается на участке, потому что если она классика, а мы ее начинаем растить и оценим, и тогда уже говорим, да, действительно, это классика. Вот, например, как Red Charm, Red Grace, там, какие там Сара Бернар, да, это классика, это то, что не это. Вот, друзья, подписывайтесь на наш YouTube-канал, и впереди подробный видеоролик о крупных, густо-набивных, махровых розовых пионах. Тяжеловесы. Мы их называем между собой тяжеловесы. До встречи, дорогие друзья. Всем пока.